Привет! У меня спонтанный выход в сеть. Я вам расскажу, зачем я клею рот на ночь. Зачем, чем и к чему это все приводит. У нас в носу есть такая область, где-то там наверху, в которой создается монооксид азота. Это такая субстанция, которая расслабляет нас ночью, расслабляет гладкую мускулатуру, понижает давление, успокаивает тело, для того, чтобы сон был спокойным и чтобы мы отдыхали хорошо во сне. Но это происходит только если мы действительно дышим через нос. Это чтобы поток воздуха проходил через нос. Если мы дышим ртом, этого тут просто не происходит. И тогда у нас ротовое дыхание, у него много недостатков. Основные, которые я заметила, это осушение, сохнут слизистые оболочки, десны сохнут. Это нехорошо для здоровья десен и зубов. Зубы становятся тоже, они не омываются тогда в это время слюной. Рот сохнет, глотка, горло, и появляется такой сухой кашель по утрам. Если у вас дети есть, которые по утрам кашляют, посмотрите, как они спят. И заклейте им рот. Мне не удалось заклеить рот моим детям. У меня дети в пубертате. Это можно и не начинаться ни с чем с этим. Вот. Что приносит нам еще заклейка рта? Это постановка языка в его физиологическое положение на небе. Это правильное сглатывание во время сна. Мы и ночью тоже глотаем. И это расслабление жевательной мускулатуры. Потому что, когда язык стоит на небе, он является противовесом для жевательной мускулатуры, она тогда для этого должна расслабиться. Все очень просто оказалось. А днем я занимаюсь мьюингом. Но я уже давно не контролировала, занимаюсь я им или нет, потому что это вошло в привычку хорошо. Это когда язык находится на небе. Сейчас еще коротко скажу, какое положение языка на небе днем. Это сейчас делаем такую зубы в окклюзию, в простую, без того, чтобы их сейчас все сломать здесь. Не надо ничего сжимать. Закрываем рот. Улыбаемся широко-широко. Зубы в контакте. Широкой улыбкой тогда глотаем. Проверяем, где язык и где напряжение создается. Видно даже, что здесь срабатывает корень языка. Да. И вот язык помещается в совершенно его физиологичное состояние, где он должен быть, когда мы не говорим и не едим. Но он должен быть там в покое, когда мы сглатываем. И тогда будет полноценное влияние на организм. Через кости черепа будет передаваться импульс при каждом сглатывании. Гипофиз будет этому рад. В своем турецком седле он там будет качаться, и все прекрасно. Сейчас покажу, как будем тейпировать. Надо еще сказать, что рот остается сухим. Вам не надо так часто менять наволочку. Подушка остается чистой. Это такой положительный эффект. Да, и вы лучше спите. Вот я все время разговариваю сама с собой в повседневной жизни. У меня работа мозга выражается болтовней. И когда я заклеиваю рот, у меня мозг успокаивается сразу. Я засыпаю. Я раньше не могла заснуть, а теперь у меня с засыпанием вообще нет проблем. Рот закрыл, и все. И ночью я сплю лучше. Никого не смогла уговорить или доказать своим же примером никого из моей семьи, но это такое дело. Нет пророка. Беру вот такой тейп. Просто тейп. Цвет неважно какой. Он у меня сзади в клеточку. И вот я раньше клеила достаточно коротко, а потом стала клеить пошире. И оказалось еще лучше. Убирает вот эти вот морщины. Но я человек экономный, я не клею вот так широко. Вы можете попробовать, я половину. Да? Сейчас посмотрим. Я стала резать 8 квадратиков. Ну вот, сейчас отрежу.
Скажем, это 8 квадратиков. Я просто отрезаю такой кусочек, и я его еще режу напополам. Да. Отрезала. Теперь, что мы делаем? Мы губы заворачиваем за зубы. Это убирает окклюзию. Когда мы тейп наклеим, а мы его будем клеить абсолютно без натяжения. Это важно, потому что он очень способен к натяжению, ему туда хочется, а мы ему не дадим это сделать. А потом мы губы выворачиваем обратно. И у нас получается, что нет контакта зубов. Я какое-то время клеила просто так. Вот так рот закроешь, заклеил, просто закрыть, заклеить. Но потом оказалось, что все-таки заворачивать губы намного лучше, потому что при этом выдвигается челюсть немножко вперед. Получается тоже хорошее положение нижней челюсти на всю ночь. И это, я уже забыла сказать, но у вас не будет бруксизма. Да, бывает, что у меня, я чувствую, как они там все-таки соединяются, зубы, и так это съезжают друг относительно друга, но это не то же самое с тем, что раньше было. Когда встаешь, как будто тебя грузовик переехал. Все, поехали. Разрываем на половине. Готовы. Без натяжения. Заворачиваем губы и клеим. Заворачиваем. После заворачивания расслабляем все вот здесь, чтобы не было таких вот не знаю, как это называется, зажимов. Чтобы такого не было. Чтобы не было улыбки. Никакой улыбки потом. Завернули, все здесь осознанно расслабили, заклеили. А потом сняли. У меня дешевый тейп. Я живу во Франции, я покупала его в дискаунте. Просто в магазине он бывает раз в год. Я тогда накупаюсь на весь год. У меня тогда радость. Я танцую перед этой коробкой с тейпами. Мне просто... Да, он дешевый. У меня по самому началу были вот здесь высыпания. Но когда они прошли, они больше не появились. И я пыталась клеить простым лейкопластырем. Мне не нравится. И есть еще такой лейкопластырь Еще есть лейкопластырь на таком, как скотч. В таком устройстве, из которого можно вынимать и отрезать. Ну и бывает, что и такой. Я тоже пробовала. Вот такой. Просто какой-то тут спортивная лента, которая с одной стороны клеится, и она не тянется. Тоже можно. Попробуйте. Я думаю, даже скотчем можно заклеить, если очень надо. Ну все. Уложилась 10 минут. Прям удивительно. Ничего не сказала интересного, но вы мне можете прокомментировать. Пока-пока.